Здравствуйте, вы на канале Мир это просто. Меня зовут Алексей Борода, как всегда. С нами сегодня Алексей. Мы находимся в НСК Ранчо, что в Новокуйбышевске. Лайки, подписки не забывайте, колокольчики ставьте. Сегодня у нас прекрасное ружье. Леш, что за ружье? ТОС БМ. ТОС БМ. Начнем. Леш, расскажи, чего это за ружье такое интересное? Ну, по документам это модель Б. Модель Б. Вот. Чем отличается от ТОС БМ или Б? Это сборная солянка. Ага. Основные элементы это ТОС БМ, стволы от ТОС Б. Вот Чем чё. отличаются стволы ТОС Б? 725 длина, Ага. чок и цилиндр. Вот как. То есть Да. один цилиндр, один чок. Да. И, кстати, давай ребятам скажем, это у нас внешнее курковое ружье. Да. Вот. Не знаю, мужики там смотрите, женщины, видели, не видели такое. Я, честно говоря, первый раз вот вживую сейчас все это смотрю. Необычненько. Так, оно у нас где? В брат 1, что ли, засветилось? Да, Оно по-моему. засветилось Дед продай ружье. в брат в Да, первой части, где покупал. Да, дед продай И ружье. особенности национальной охоты. Но там был киноляп. Первоначально он взводил курки на тозике, но выстрел производил он с ИЖа 43-го, потому что на нем уже отсутствовали курки. Ага. Так, соответственно, у нас курок бьет по байку, что ли, как это называется, да? Ну и происходит выстрел. Спусковых крючков у нас здесь два на каждый, соответственно, ствол отдельно. Так, что здесь еще-то? Вот место, конечно, вот узенькое, да? В комментариях я там начитался, значит, что чуть ли там это не самое плохое ружье в мире, но мне кажется, прикольное. Ну, я бы сказал, оно не может в априори быть плохим ружьем, потому что выпущено их было более 3 миллионов. Да. Вот. Начался выпуск данного ружья, он, по сути, еще не имел названия. В 1895 году был таким оружейником Ивановым. Оно было изобретено. И сначала выпускалось вообще без названия. Вот так вот. Вот. Не заслужил еще, как вы Ну, бюрократия, как всегда, поэтому не прошло оно какие-то там испытания. И выпускалось просто ружье без названия. Потом началось производство, не ошибаюсь, в начале 905 год. Вот. Отличались, это были полноценные уже ТОС Б, то есть у них... Вот на данном ружье мы, чтобы снять ствол, нажимаем на клавишу, отводим. У меня, кстати, да, на МР-18 также. На первых ТОС Б вот здесь была кнопка. Нажимаешь здесь кнопку, отстегивается. То бишь, сейчас сведем мы курки, снимем. Разница от ТОС БМ и ТОС Б. Здесь у нас крестоподобное на БМе, на Б здесь нету креста, то есть просто вот так колодочка идет. Здесь заужена колодочка, так же как и на стволе. Вот это вот место, оно заужено. Хвостовик на БМ он длинный, на Б он... покороче был, да, кстати, я про это тоже читал. Половина. Курки здесь стоят бэшные. У БМовские немножко они, другой изгиб. Вот, всего лишь разница. Узел запирания стволов здесь тройной. А там двойной, по-моему. Нет, на всех на них тройной. Всех тройной. Вот, грубо говоря, защелки. Ну вон они, да. Да. И третий узел это вот как раз, Грина, не помню фамилию конструктора вот этого запирания. Вот. Вот. Да. Сюда еще, Да. Классно. Я такого, кстати, тоже еще не видел. Обратите внимание, да, какая классная... Ну, скажем так, одно из самых массовых, повторюсь, ружей, более 3 миллионов. Можно сказать, это рогатка Калашникова по массовости выпуска. Ну, кстати, да. Причем еще скажем, что это у нас 16-й калибр. 16-й. В 12-м, по-моему, никогда его не делали. Тоже выпускали? В 12-м малая серия.
Малая серия выпускалась в 12-м, и промысловые выпускались в 20-м. В 20-м, да. Да. Кстати, ребят, тоже там, если, кто новенький нас будет смотреть, в гладкоствольном калибре все наоборот. То есть, чем меньше цифра, 12, например, она больше, чем 20-й калибр, больше уж там, тем более 38-й, ну и больше, чем там 16-й. Почему? Берется фунт свинца, из него выливаются круглые пули, и вот сколько круглых пуль можно вылить для какого-то из калибров, так он и называется. Соответственно, для 12-го 12 круглых пуль, для 20-го 20, поэтому уменьшение. Такая ремарочка. И вот что мне нравится, вот вроде бы массовое, дешевое, стоило это ружье на момент покупки 55 рублей. Класс. Ружье 59-го года, в 60-м. Это вот ружье, я сказал, оно, можно сказать, с историей. Это ружье моему отцу подарил его дед, мой прадед. Ух ты. Раньше они продавались как спорт-инвентарь, и пацаны с ними бегали, стреляли в ворон. Класс. Вот. Это было раньше. Да. Да. Повторюсь, 55 рублей. Это было. То есть сейчас можно, я думаю, найти его за какие-то тоже умеренные деньги. Мне кажется, я в комиссионке видел. В Хатамане я видел такие ружья от 6 и вверх. От 6 тысяч. То есть это бесплатно, да. можно сказать. Но единственное скажем, что калибр здесь все-таки 16 же, да, у нас? 16. И патрон, если вы не сами крутите, чуть подороже будет, чем 12. Просто потому, что он такой массовый. Редкий, да. Да. Кстати, здесь еще интересная особенность есть у этого ружья, у него не хромированные стволы. Да, хромированные появились стволы в 60-х да. на ТОС-63. Да. Вот. Что это значит, не хромированный ствол? Это значит просто, ребят, что вам его нужно обрабатывать, грубо говоря, каждый раз, чтобы не было коррозии, износа лишнего и так далее. И по моему мнению, у меня есть уже определенно большая статистика, но честно, разницы именно в качестве выстрела нету никакой. Никакого абсолютно. Потому что, да, это в нарезе но это мы в других программах будем объяснять, в передачах. Вот. О, кстати, интересно, здесь тоже это... Антапка. Антабочка. Да. Она снимается, Леш? Она она откручивается, ее можно открутить. Да. Антабочки. То есть, мужики, понятно, кто там, если новенький, опять же, смотрят, чтобы можно было ружье повесить, если взял дичь, добыл. И, соответственно, ружье с собой спокойно несешь. Как все старые ружья, везде гравировочки, зайчики. Конечно, это красотища. Собачки. Тетерева. Кстати, Леш, забыли еще сказать про вот эту очень удобную планочку, которая как напильник у нас сделана, что позволяет прицельно стрелять, она не бликует. Она не бликует, да, то есть на солнце стреляешь, нету блика. Очень классная тема. Да. Вот. Кстати, опять же повторимся, что теперь, если вы первый раз покупаете лицензию, оформляете разрешение, вы можете купить либо однозарядное, либо двухзарядное ружье на первые 2 года владения. Пожалуйста. Вот как вариант. За очень разумные доступно. Деньги. Классное, проверенное уже, можно сказать, практически столетием ружье. Первоначально, вот про стволы еще скажу. Первоначально стволы этих ружей были рассчитаны для стрельбы папковым патроном, то есть бумажным. Вот как. Вот. Это ТОС-Б. Угу. Ага. После этого появились у нас другие латунные снаряды. Это уже ТОС-БМ начался. Ага. И с модернизацией, когда прошла модернизация, начали выпускать обычные гильзы пластиковые, появились вот такие гильзы уже. Угу. Тоже, из всего интересный этого такой стреляет, изумительно. Исторический момент. Предлагаю перейти к стрельбам. Мишань, стрелял с такого? Кто бы сомневался. Курки в данном ружье подпружиненные, то есть с небольшим усилием взводятся. Вот небольшое усилие, все. Очень удобно курковые ружья, то есть ты всегда знаешь, когда у тебя они взведены, то есть оружие заряжено. Поэтому, по-моему, охотники, его очень любили в Советском Союзе. Да. Именно из-за, скажем так, безопасности, при этом у тебя снаряженные уже патронники заряженные, да. Были мифы, рассказывали, скажем так, охотники в скобках,
курки очень неудобно. Идешь по лесу, за ветку зацепился, он взвелся, произошел выстрел, поранился охотник. Вы сами видели, что с усилием взводятся с небольшим. Да, да. То есть такого быть не может. Пожалуйста, Алексей, продемонстрируй. Ну чего, итог у нас таков. Ружье классное, проверенное годами, практически столетием. Да. Купить можно за совершенно небольшие деньги. В состоянии, хочется сказать, очень хорошее для таких лет. Ничего нигде не болтается, люфтов никаких нету. Никаких. Просто, вот ружью более 60 лет. Вот мы трясем. Да? Ничего. Нигде. Ничего. Ну, это к тому, что раньше все-таки оружейники понимали, что они делают и для чего они это делают. Хотя всегда это ружье считалось одним из самых дешевых. Да, да, то есть именно такое оно было, понятно. Ну и одно из самых надежных. Да. Мы в НСК Ранчо. Мир — это просто канал. Меня Алексей Борода зовут, с нами Алексей. Подписывайтесь, лайки, колокольчики, делитесь в комментариях обязательно опытом своим работы. Понравилось, работой этим ружьем. Понравилось, не понравилось? Пока-пока.